снимаю свои ожоги. О, а такие ожоги я получил от того, что полил костер и снимаю вот тут мои пальчики. Такой ожог второй степени я получил. Шел запалить костер и упал в пепел ногой. Вторая вообще целая. Волдыри сдули. Берег еще обработали. Вот весь итог. Но не стоит расстраиваться по этому поводу. Потому что, вспомните, спички не игрушка. Зажигалки там. Потом еще когда-нибудь сделаю обзор на деревню, где я упал в костер. И там все тому подобное. И монете кое-какой, если наберете несколько хоть лайков. Просмотров 100. Ну, приятного аппетита, если вы кушаете. Приятного просмотра. Ну и показываю фотографию. Там моя мама с Ойки. Ну, пожалуйста, можете набрать хотя бы 1 лайк. Кстати, могу сделать обзор на квартиру и сказать, какой у меня там номер на 100 лайков. Нас сегодня, кстати, телефон разбит. Не могу перевести.